Я с крыльца под дождь спускаться и душу облегчив вернусь к печи. Вот такое вот осеннее стихотворение. Не отрезали когда-то, может быть, забыли. Может, Равина солдат их час не пропустили. Не помечен верой предков, не молился Богу и поэтому нередко вызывал тревогу. Дрался редко, но со вкусом, за жидов пархатых. А чиновничьим искусством среди них был спрятан. Знать не мог тогда чиновник, что без лишней крови мне две родины добавил МВД-полковник. Ну, это всегда молодец. Спасибо. Нашего порога остались за спиной спокойные года, и учит время нас искать свою дорогу, и учит время нас разлукам навсегда. Хочу тебя забыть, да видно не получится, сплетаются в года моей печали дни. Я отдала тебе, Америка разлучница, того, кого люблю. Храни его, храни. Я отдала тебе, Америка разлучница, того, кого люблю, храни его, храни. Ополознув ментолом рот, неся благую весть, в итоге вышел ты в народ стихи свои прочесть. Когда ж смущенно замер зал, сраженный на корню, ты осознал, что написал полнейшую херню. Я лежала чиста, как невеста, на любимом своем канапе, прикрывая стыдливо то место, что зовут на согласную П. Монтана. Только дальше все вышло хреново. Несмотря на старания мои, ты вдруг стал походить на больного, чей диагноз стартует на И. Yeah.
Подожди! Ну неужели не найду в себе я сил? Ну я весел, а теперь вот загрустил. Потерял совсем и сон, и аппетит. Но нужно было бы мне это кому-то пойти. Буквально дыбом волосами встав и выпучившись круглыми глазами, мой дар нуждался в белизне листа. Я в предвкушении шедевра замер, но нет, беседы с музой мне не впрок, и я упал, не допарив над бытом, отплевывая зубы вместо строк, пока Пегас откидывал копыта. Нам попугай грозил загадочно, пальмовой веточкой. А город пил коктейли пряные, пил и ждал новостей. Вы называли меня умницей, милой девочкой. Мы не смогли понять, что шутите. Султаном страстей, помоги мне, помоги мне, желтоглазую ночь позови, видишь, гибнет, сердце гибнет, в огнедышащей лаве. Любви.